С утра и до вечера в Подольске проходили различные мероприятия, посвященные Дню Победы. Во всех микрорайонах города звучали песни и многочисленные поздравления ветеранам. Завершился этот знаменательный день праздничным салютом в городском парке имени Героя Советского Союза Виктора Талалихина. До позднего вечера Подольск отмечал главный праздник страны. Обновленную площадь славы за весь день посетил едва ли не каждый житель города, от ветерана до самого маленького подольчанина. Кульминацией торжеств стал праздничный салют, в ожидании которого публика собралась в Центральном парке культуры и отдыха. Ощущения просто самые великолепные, и наш подольский салют, он на самом деле намного лучше, чем московский. Да, вот мы в том году, у нас ребята... В Москве были, мы были в Подольске, у нас был намного лучше салют, чем в Москве. Я везде был, на речке был, мы отдыхали. Сейчас пришли салют посмотреть. Спасибо нам, защитникам Отечества, мы поздравляли сегодня, ходили. У нас все было хорошо. Спасибо. Ура! Такого, пожалуй, еще не было. В течение четверти часа в ночном небе над Подольском расцветали гигантские хризантемы и астры. Лился золотой дождь, сыпались серебряные звезды. И можно было смело загадывать самые заветные желания. Юбилейный салют стал ярчайшей точкой в празднике, к которому готовился весь город в течение не одного дня. И которого так ждали и ветераны, и молодежь Подольска.